Друзья, всем привет! 20 числа августа, а у нас по-прежнему жара, солнышко, классная теплая погода. И сегодня на рыбалку приехал со своей женой Катей. Рыбачить мы будем на реке Хопер. В целях поймать белого хищника какого-нибудь, отдохнуть, может быть даже искупаться, вода до сих пор теплая. И рыбачить мы будем сегодня с лодки. Все у нас уже готово, снасти, приманки, там еда, термос. В общем, готово отправиться в небольшое путешествие. Рыбалка у нас будет такая с плавом, комфортная, тихая. И надеюсь, что кого-нибудь удастся поймать. Но даже если не поймаем, надеюсь, что классно проведем время. В общем, друзья, начинаем рыбалку. Да, последний раз, когда здесь рыбачил, уровень воды заметно снизился. Вода чистая, класс. Че, Катюш, залази. Ну, молодец какая. Ноги ополоснула, чтобы песок мне в лодке не нанести. Хотя его коврик, в принципе, без разницы. Достал, вытряхнул. Удобная штука. Так. Все. Готово. Да, ветерок сегодня, конечно, такой приличный. Не знаю, как он будет нам мешать забрасывать легкие приманки или нет. Там, в принципе, дальше такой участок, заросший весь вокруг деревьев. Низина, я думаю, там будет тихо. Спиннинги? Да. Нет, там я даже мотор, наверное, заводить не буду. Сейчас просто отгребем там, где есть течение, и будем сплавляться. Хотя, наверное, лучше сразу повесить приманки. Вот такие вот красавцы. Я уже в прошлый раз на них рыбачил очень успешно. Поклевок было прям, ну, дикое какое-то количество. Ну и сегодня, собственно, решил воспользоваться этими же приманками. И жене поставлю, и себе такую крэнк Мастер Тигер. Размер его 3 сантиметра. Весит он 3 грамма при таком маленьком размере. И летит так достаточно вообще хорошо. Забрасывать его одно удовольствие. И заглубление до полуметра — это именно то, что нам сегодня нужно. Поставлю, наверное, себе под натуралочку такого вот красавца. Маленький, но уловистый. Так, Катюш, выбирай себе. Какой? Цвету? Да, какой возьмешь по цвету. Они все одинаковые, просто цвета разные. Какой понравится, то ты вешай. Вот этот. Ну и Катя выбрала себе в темном рассвете. Ну, в принципе, я бы выбрал такой же. Так, ну что, ловись, рыбка. Большая, маленькая. Лучше, конечно, большая. Здесь есть толстые большие рыбины. Но не факт, что они у нас клюнут. Ух ты, во, первая поклевка. Офигеть, какая подача была у нее. А, сорвалась. Сорвалась. Ну, Кать, ты кидай не туда. Кидай всегда вниз по течению. Так, первая рыба клюнула, но, к сожалению, сорвалась. Ну, с другой стороны, она была не крупной. О, друзья, жена поймала первую рыбу. Окунь. Ну что, мелкий, но все равно, да? Ага. Жена, получается, открыла счет. У меня только что был заброс, отстрелилась у меня приманка. Душка закрылась во время заброса. И, собственно, приманка куда-то делась. Давай там договорись с своими товарищами, чтобы у нас было побольше. Побольше. Вот, и пока я тут перевязываю, сейчас буду новую приманку нацеплять. Жена говорит, что-то у меня, по-моему, сидит. Ну, собственно, там сидел маленький окунь. Блин, жалко приманку, конечно. А я, честно говоря, даже не знаю, поводок-то у меня еще один есть такой. Да, ребят, отстрелил, в общем, приманку, а с поводками у меня напряг. Точнее, их не напряг, а их вообще нету. Нашел один, он валялся у меня в сумке, но такой достаточно толстый, не знаю, если он будет как-то мешать игре приманки, то, наверное, вообще сниму. Просто есть большая вероятность того, что щука клюнет. Но если щука клюнет без поводка, то это скажет лишь о том, что мы потеряем очередную приманку. Попробую я вот такого вот красавчика. Тигер. Зелененький. Задняя часть у него такая.
Желтенькая, салатовая какая-то. Ага, есть. Есть рыба. Трясет как головой, а? Слушай. Там, по-моему, хорошая рыба. Там не окунь. Там жирный, что ли, голавль такой крупный, а? Нифига себе, а? Нормальная, да, рыба? Голавль. Трофейный, прям трофейный. Ты его так не возьмешь. Он у тебя пальцы себе побьет. Офигеть! Офигеть! А вот это рыбина! Классно, да? Только прям жене говорю, клевало бы чуть поинтенсивнее, было бы вообще бы замечательно. И погода хорошая, вообще вместе время проводить всегда замечательно. И тут бах! Такой конь, а! Ну да, прям глянь на ряд. Ну что, сейчас фотосессия будет перед отпусканием. Здорово, да? Да. Бля, какой. Ну да. Это первый раз такой большой камень? Ну, слушай, не самый, конечно, мой крупный, но такой явный закилошник. Друзья, смотрите, какая жирная рыба. Очень аккуратно. Он может дернуться. Не надо, давай сам лучше. Потому что очень болезненно доставать крючки потом из своей руки. Офигеть, а? Ребят, вот это вот конь, а? Здоровский, да? Погладишь? Ага. Сейчас я его отцеплю, взвешу, сфотографируемся с ним и, конечно же, отпустим. Ну, кстати, нормально сидел. Опа, все, безболезненно. Блин, вообще красота, ребята. Просто красота. Так, ну, взвесим этого монстра. Офигеть, ребят, голавль весом кило 350. Просто с ума сойти. Ну, конечно, давайте сейчас сниму, сфотографирую. Так, потом покажу. Ну, отпускай, наверное. Пускай? Да. Опа. Ух, монстр какой, да? Угу. Ну, слушай, вообще, да? Классная рыбина. Да. Прям классная. По сравнению с моей, конечно, не очень. Жалко, что он тебе не клюнул. Ты бы, наверное, почаще на рыбалку со мной выбиралась бы тогда. Работу бросил бы. Ну да, нет, тогда нефиг. Нефиг тебе ловить сегодня. Так, ребят, ну, в общем-то, рыбалка уже довольна. По одной рыбе поймали. Замечательно. Окунь, голавль. Сейчас подсачек сложу, наверное, поднимусь с якоря. Точнее, не поднимусь, а снимусь с якоря и уже поплывем дальше, да? Да. Что там, запутался тебя, что? Ой-ой. О, нет, все нормально. Так, ребят, ну вот, первая достойная рыба. Надеюсь, что не последняя на сегодня. Хотя мы уже довольно таким уловом. И, кстати говоря, поставил этот поводок и все эти стереотипы о том, что белого хищника нужно ловить либо на флюорокарбоновый, либо какой-нибудь прям тоники, либо вообще лучше без поводка. Все это, на мой взгляд, ерунда. Уже 100 раз проверял. Вот, получается, стоит у меня достаточно толстый, 0,4, металлический. И ничего, если рыба хотела скушать приманку, то она непременно это сделает. Приманка красивая. Да, такой достаточно серьезный поводок. Блин, ну и спиннинг, конечно, справился с этой рыбой просто на ура. Спиннинг у меня, кстати, от фаворита, моделька Whitebird.
легкий, достаточно такой лапшеватый. Но именно это позволяет достаточно легко справляться с такой рыбой, как голавль. Тест этого спиннинга 3,12 грамм, и длина у него, наверное, 2 прям с небольшим метра. Очень удобно рыбачить на него. Ссылочку на снасти, на приманки, на спиннинг я оставлю в описании под роликом. Че, Катюш, все, приплыли? Отталкивайся. Не для этого с собой взяла. Конечно. Не просто так-то, чтобы место в лодке занимало. Теперь раскачивать баркас. Раскачивай. Не, сидит. Клюнуло, да? Да, ну-ка. Повыше, спиннинг, повыше. Тяжело. Ну-ка. Монстр прям? Блин, да. Все, вверх не поднимай. Нифига себе, ты прав. Ни хрена. Вот это у меня жена. Давай сюда. Бачок свой. Мать, боже, какой тяжелый. Вау! Бля, я отцепился. Е-е-е. Душка, открой. А он Душку. прям не... Где эта душка? Вот эта? Да. А мне кажется, он прям там сидел на этих... А он прям еле-еле Еле-еле сидел, да, я вообще. видел. Вау! Давай, цепляй, Я цепляй. даже не успела Офигеть, вот это у меня жена. удивиться. Вот это у меня жена, блин. Ну, это поменьше, конечно. Да слушай, он прям вообще отличный, я бы Ну, сказал. отличный, но он поменьше прям. Ну, поменьше, да. Ну, это ничего ж страшного в этом нет. Прикольно. Ну как, получила именно адреналин Я даже от не успела, вываживания? если честно, это очень быстро произошло. Я прям только забросила, причем как-то недалеко, да? Ну да. И раз. Так. Офигеть. Ну давай, клади спиннинг сейчас это. Подожди, я сейчас замотаю. Душку закрой. Крути. Офигеть, вот это ты молодец. Друзья, смотрите, какого головля жена поймала. Он такой прям, не знаю, грамм 800, может даже под килограмм. Офигенно. Хочешь взвесим? А? Просто интересно. Да, просто сейчас ради интереса взвесим. Ну такой прям очень хороший. Прям очень хороший. Так. 835 грамм. Почти килограммовый голавль. Я уверен, даже немногие мои подписчики таких ловили. Блин, класс, а? Хороший. Покажи вот в эту камеру. А, красавчик, да? Угу. Отпускаем? Ну, как хочешь. Да. Отпускай. Опа, он поплыл. Ну чё, отбей петуха. Молодец, поздравляю. Это явно твой самый крупный. Ну да, я таких никогда не видела. У меня на спиннинг была щучка, как раз, наверное, 2 года назад, да? Ну да. В районе, да, кило с лишним, да? Кило с небольшим. Но я тебе уверяю, что головля на 800 грамм поймать это поприятнее, чем килошная щука. Ну да, он так тащится прям прикольно. Слушай, мне кажется, я даже за тебя рад больше, чем ты. Я просто как-то совсем прям мало тащила, и я даже прям вот не поняла. Ну, он тебя как клюнул поняла, недалеко что от прям он лодки. Прям, да, очень быстро как-то. Ну, хороший, слушай. Молодчина. Да, вот это мы с тобой сегодня монстров поймали, да? Ну, прикольно, да. Вот здесь и ветер чуть потише, да? Молодчина. Ребята остановились с женой в таком вот красивом месте. Дикий пляж, песочек. Ну как дикий? Здесь, наверное, кто-то отдыхал. Какой-то там матрас висит. Я жене предложил позагорать на нем, но она почему-то отказалась. Лодочка запаркована. Взяли с собой перекусить. Огурчики, помидорчики. Сосиски сейчас пожарим на костре. Ну и пока жена сейчас будет все это дело там мыть, нарезать, я, наверное, разведу костер. Я тоже щепы всяко наломал. Снизу трава. О, думаю, сейчас быстро все. Хотя, может быть, ошибаюсь. Так, ну что, гори. Огонь.
принципе, много не надо, я думаю. Вот этого будет предостаточно, чтобы пожарить сосиски. Сейчас пока огонь разведу, пойду, наверное, веточек каких-нибудь поломаю. Естественно, шампуров у нас нет никаких с собой. Как в детстве. Как в детстве, да. Все, друзья, костер разжег. У жены тоже тут все у Кати готово. Нарезала. Так, ножик. Пойду, наверное, резать какие-нибудь веточки. Так, ну здесь, в принципе, их полно. Опа. Че, Катюш, получается? Да. Я уже забыл, как это должно выглядеть. Да, давно мы так не выбирались, да? Ну, чтобы я сосиски на веточку жарила, точно такого давно не было. Зато душевно. Красота, да? Погода балует. Жарко. О, сука, ветер садовый, да? В общем, такой вот у нас, друзья, отдых. Прям вообще красотень. О, хлебушек. Красота, да? А ты сядь вот так вот. А, у тебя крокусы все сырые, да? А у нас, по-моему, вилочки еще должны быть, да? Ну давай руками. Да, хотя да. Какие-то вилки. Хлеб хрустит, да? С дымком. Все, ребят, перекусили мы с Катей. Все уже убрали. Сейчас единственное, последний штрих, который нужно обязательно сделать, это затушить костер. Чтобы не было никаких вопросов потом. На улице жарко, сушняк везде. И любая искра может запросто поджечь этот лес. Вот, пойду сейчас еще, наверное, наберу немного воды. Основательно пролью и отправимся дальше рыбачить. Сейчас отсюда начнем. Это твой. Угу, давай. Это твой.
Сидит, да? Блин, и снова хорошая. Близко не под... Блин, ты сегодня решил, наверное, вновь меня обловить, да? Наверное, да. Душка открывай, не забывай. Хорошенький. Вот Ну, так вот. небольшой, поменьше, чем ты. Друзья, меня жена могет. Ну, поменьше, но все равно такой нормальный. Я на прошлой рыбалке здесь о таком мечтал, если честно. Хотя вон они подряд. Этого я прям практически видела. Как он атаковал, да? Да, да, прозрачная прям. Так. Красавчик. Все, отпускаю. Да как хочешь. Хочешь попозируй, хочешь сфотографируй. Молодец. Смотри, я пока что на сегодня только одну рыбку поймал. Ты У уже, меня уже третья. ты уже 3. Молодец. Угу. Ух ты! Жерешок, что ли? Да. Ага. Жерешок, друзья. Могу я тогда? А? Залезку могу я? Да. Какой, а? Тихо, тихо, товарищ. Друг, товарищ. Ну такой, не крупный, но все равно, да? Первый жерешок на сегодня. Так, жерешок, давай. Зови мне своего старшего дедушку. Ну, отлично. Ну вот, я думал, что только у меня в натуральном рассвете будет сегодня стоять, а нет. Улетел, поставил этого красавца зелененького и поймал и головля крупного, и жерешка. В общем, отлично. Прям отлично. Ух ты, а! Какая поклевка, а? Хорошая. Так, в траву, в траву, в траву, в траву. Офигеть, а? Так, дай-ка я Игорек скину. Пока сидит вроде бы. Сидит, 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 сидит. И какая там хорошая, по-моему, рыба, да? Ух, так, конь. Кать, спиннинг, убери свой. Ой, Убери свой спиннинг. Убрала, да. Давай, Открой ну, душку. Сачок, дай. Сачок? Да, давай. Не сачок, а достану подсачек. это, подсачек свой, сачок. Давай, Для достану. для бабочек. все, Все, да? распутывай спиннинги. Так. Ничего, пока не трожь, сейчас я. Блин. Блин, какой классный, а? Так, туда. Давай, Катюш, пока там занимайся. Пока я буду распутывать его. Вот такой прям толстый. Тоже грамм под 800, наверное, голавлик. Грамм под 800, друзья. А это что значит? Что он шикарный. Просто шикарный. Как он не сорвался, а? Не поймаю. Не понимаю. Вот такой вот, друзья, конь. Толстый, смотрите, а? Жирненький. Красавчик. Спасибо тебе, друг, за такую классную поклевку. Как? Супер, а? Распутала? Да. Да? Да. О, молодец. Одна рыба сорвалась, потом следом клюнула другая. Какой малыш. Какой малыш. Так, погоди, дружок, подожди. Сейчас тебя отпущу. Место интересное.
Там спереди такой перекат прям с быстрым течением. Наверняка там какие-нибудь монстры живут. Но неизвестно, клюнут они или нет. Опа, есть. Есть поклевка. Неплохая рыба там. О, вообще хорошая, да? Голавль. Вот прет, а? Смотри, какой, а? Кабан прям, да? Ух. Блин, сегодня прям голавли отличные, просто отличные. Все. На месте. Ох, какой, а? Так, друг, давай-ка я тебя сейчас сразу тут отцеплю. Вот так вот, да. Приманку отцепили. Прям толстый вообще, а? Какой, а? Упрыгал сам. Я бы, конечно, отпустил его, но секунд на 10 так попозже. Но ничего, пусть плавает, растет и в дальнейшем радует других рыбаков своими прям действительно мощными, классными поклевками. Есть поклевка. А? Голавль. Голавль, да. Опа. Толстячок, да? Аккуратно, убери руку. Это очень, вот серьезно, это очень опасно. Почему? Потому что он может дернуться, и у тебя крючок попадает в пальцы. Причем попадает очень конкретно. Я их даже сам никогда не отцепляю руками. Ну, практически никогда. Пользуюсь инструментом. Опа! Лови, товарищ. Белый хищник. Ого. Я видел такой вот. Есть. Блин, вот это хороший сорвался, а. Вот этот Катюш был прям прикольный головой. Кидай. Есть. Все-таки добрал он, а? Ага. Бля, какой Ага, толстый. Что творит-то? жирненький. Толстый вообще, а? Вот так возьму его. Покидай, пока место хорошее. Ребят, смотрите какой, а? Прям хороший. Грамм 800-900. Офигенский, просто офигенский. Блин, а какая рыбалка сегодня у нас, Катюш, с тобой, а? Ну, прям много ловлей, да. И головли хорошие. Даже не то, что их много. В прошлый раз у меня их было больше, но они все мелкие были. А эти такие прям кабаны, страсть. Вот такие вот, друзья. Рыбина сегодня нас посещает. Так. Сразу в кусты, да, спрятался? Блин, вообще огонь, а? Просто огонь. Рыбалка. А рыбачим мы все совсем вместе с нашим перекусом, на который, ну не знаю, минут 40, наверное, ушло, да? Думаю, что даже меньше. Ну, может, чуть меньше. 3 часа всего рыбачим. Но уже такой результат. На мой взгляд, просто офигенский. Угу.
хоть голова. Угу. Голова трясет. О, толстенький, да? Опять, да, такой хороший. Толстенький. Слышишь? Ага. Это лось или кабан? Опа. Давай, товарищ. Ух ты. Хороший был, видела? А, ты не сорела? Клюнул и все. Ну такой же, как только что клюнул. Сидит, да? Извини, другая. Тут маленький, наверное. Сидит. Сидит, сидит. Вот он. Ну слушай, нормальный, что ты капризничаешь, маленький, говорит. Показалось. Давай сюда. Опа. Тоже неплохой, да? Ну да, приятно вообще. Что, отпускаем сразу? Конечно. Опа! Молодчина. Слушай, ты прям сегодня молодец. От меня точно не отстаешь. Ну, ты пока выиграешь. Ты Ну. легко вправишь. О, у меня очередная поклевка. Окунь, что ли? А, хорошо. Ну и хорошо, там рыба мелкая была. Все, друзья, будем на этом завершать свою сегодняшнюю рыбалку. На наш взгляд, она получилась действительно классная. Рыбы поймали много, и рыба была хорошая. Не обошлось без трофеев. И на кило 350, и на 850 грамм. И вообще рыба сегодня была действительно такая прям, ну, нормальная, да? Достаточно крупная, да. Достаточно крупная, прям приятно такой ловить, и поклевки у них прям бах. Да вообще в целом классно провели время, сосиски на костре пожарили, наболтались, наплавались. В общем, прям день прошел шикарно. Будем, ребят, завершать свою сегодняшнюю рыбалку. Вам ни хвоста, ни чешуи, не болейте, всех благ вам. Всем пока. Пока-пока.